давай уже достань хоть ты. Я только что своей удочкой, оно клюнуло, поймал, другую удочку вытащил, и оно на ней сидит. На. Ты представляешь? Оно на этой удочке сидело и клюнуло каким-то образом на мою. Потянуло. Он видел. С воды просто вытащил. Слушай, ну что там, серьезное что-то, да? Это тянет хорошо. А знаешь, в чем прикол? Полчаса осталось. И там сошел. Я смотрю, у меня поклевка. А оно, видать, зацепило мою удочку. Это я вообще тянет нормально. Угу. Так, он еще в воде где-то на 2 метра. Ну, мне уже надо где-то подсак где-то брать, наверное. Смотри, оно выматывает. Угу. Так, видос приторможу. Давай. И будем. А можешь поставить как-то вот так? Попробую. Небо только. Вен. О! Смотри, аккуратненько. Сейчас он только туда нырь. Вроде не должен. Я просто хочу тоже. А ты можешь убрать эту удочку мне, пожалуйста? Да. Что это за удочка? Ты можешь вот сюда стол поставить, слышишь, и на стол облокотить обножку. Телефон. А вон и так хорошо. Слышь, он сейчас заберет всю леску. Ты не заберешь. Ты ему не дай. Смотри. Слышь, там сом походу. Не знаю. Потому что ну что-то серьезное. Кстати, купил это комсон, а 5,50 стоит, если ты понимаешь. Я тяну, смотрю, там еще одна удочка. Так ты ее что, с воды вытащил? Да. С воды? Так понял, он сидел на этой удочке. На этой удочке сидел, и она, видно, с удочкой тянула, и меня зацепила. Я чикс и вытягиваю эту залезку. А, вот так. То есть удочка была в воде, И на ней уже рыба сидела. а на ней рыба. Да. Я только сейчас догнал. Ты представляешь? Так это жесть вообще, ты что? То есть ты выловил удочку с рыбой. Да. Это жестко. Слушай, ну там походу огромное вообще что-то, потому что, ну, если удочку уебало. Да и сейчас ты ловишь не на свою, я. Ты что делаешь? Это круто на самом деле. Это просто такой кайф был, что я... А у меня оно крючком вот сюда зацепилось. Ну ты Вот так дождался. еле-еле. Ты дождался этого момента. Ну давай еще там чуть-чуть, это, пару кадров можно? Так оно пишет. Да? Да. Не видно, что видно. Кого? Все видно? Тебя? Да. Катеринка звонит. Теренко сейчас. Не до Катеринки. Смотри. Вот сюда. Смотри. Жесть. Не, ну там серьезное уже по-любому. Вытащу сегодня? Вытащишь. У нас осталось еще, ну, минут 20, понял? Я думаю, вытащишь. Ну, последнего вроде забирать с собой можно. Смотри, вообще красота. О, жестко.
включился. Слышь, да у тебя памяти на телефоне не хватит. Но я думаю, что это сом. No сом. Chyba tak. Może z 25 kg. Z 30. Chcę zobaczyć, co tam jest w ogóle. Подожди. Вымотай его. Да не, ну четко. Ну согласись, по эмоциям лучше, чем форель. Ой, вентку. А еще хіба так. Ага. Евентуально же так. Подустала? А у тебя не подустало? Да нет, ты шо? Это жестко. Чё напрягся там? Не дается. Слушай, наверное, я буду подсак уже как-то брать. Нет, не хочет. Ничего, выпьешь. Да я так хочу закурить, что ты себе не представляешь. Я хоть пышечку. Андрюха. Слушай, ну он только к берегу, он чувствует берег, и он говорит, давай, сам дальше. Это сон по-любому. Бы не оторвало она. Блять, покажись хоть. Ну. To będzie sum. Chyba tak. 100%. Drugi sum. Obojętnie co tam będę, chcę zobaczyć. Ja widzę jak ogonem za No. zamiata. Tak on mógł na tej wędce długo tu pływać. No, Ty złapałeś wędkę. No, on sam to wie. Ja takiego jeszcze nie widziałem. Ale dziwne. Taka zabawa. Pierwszy raz takie w życiu, nie? No co? Nie widać. Nie. Na dole idzie. Idź tutaj. Sum nie ma chuja. No. Jesiot już dawno by był na brzegu. Tak. Ale mocno jak. To może być duży. To są zajebiste sumy, 2 metry. Kurwa,
Подбираем не вытягнешь его. Пердоль там, zostaw go. Додому. Пока подходит впереди. Сейчас его подтянуть. Пускай. Не вижу, братан, вообще. Сейчас, жди. Я тяну. О, бля. До свидания. Не подтягивай, не надо. Я наоборот оттянул. Да, борись. То есть на 100% все. Та в ogóle nie stoi jedna kurwa za 5. За 25. Слышишь, а вот это вот интересно. Давай. Видишь, он низко видит страшно. Ну, страшно. Давай, Я вытягивай. не видел. Братан, я не вижу его вообще. Ну, типа... Тихо. Чуть-чуть. Дай до góry se podbierak, on wyprowadzi go do góry. Так, бо я не видел. Блядь, только не впустую. Hast du Jobdruck? Ob wir erst nach eins Jebany. denk immer nach eins Хую. Zeevier is dat in Almen. Леска уже на грани охуеть. Да, я думаю. Братан, ну если бы увидел, я бы попытался. Ты просто держи. Я просто даже его, понял, я не понимаю, где он. Я тоже смотрел, что там было такое. Ага. Тоже увидел. Где, сука? Что-то огромное, блядь. О, курва. Где же ты, сука, покажи. Кока-кола тут было на похуй. Нихуя не вижу. Пиздец. Я отвечаю, я не вижу. Я тоже не вижу. Видишь, нет? Jebany wielki. Wielkie. Chcę zobaczyć, gdzie on jest. Gdzie ty, Juliś? Asum. Ага. Знаешь, как мужики вот на рыбалке говорят, да нахуй он нужен? Типа его доставать, не знаю сколько, сильная рыба. Сейчас там может отъебнуть удочка. Может. Пошел наверх. Сука. Тихо. Я сейчас поближе подтяну, постараюсь. Я ж не хочу, чтобы он ушел, ты понимаешь, что? А я его не вижу, блядь, просто. Тихо, сейчас.
мотаю. Мне кажется, это он тебя мотает чуть-чуть. Спина сейчас хуеет. Мы уже хотя бы увидели. Увидеть бы полностью. На камеру. Я вижу, он тебя мотает, вот это прям. Можешь их опустить чуть-чуть ниже. Получится? Я думаю, да. Там осторожно. Все. Hey, fish, your fish. Okay. You can do. No problem. Ik heb een vis. Ja, van hem. Yeah, no problem. Tu jest lepszy fish. No. Ja, mag. Moeilijk? Ja, is Я боюсь лицом. Ja, is gewoon heel klein stuk. Can somebody help him? Can I have this? Pap, ik trek wel. Pap, ik trek wel. Конечно, жесть. Mag Sam binnen. Слушай, ну и на мою. Ja, heel klein. Андрюха. Ja, maar ik moet daarnaast. Блять, это карп нахуй. O ja pierdolę. Ja pierdolę. То пиздец. За хвост, блядь. Отзывает вот от руды. Kurwa. Да, надо его туда. Фух. Big one, hè?